прогулялся, малыш? Жарко у нас сегодня, плюс 28, малышу тоже жарко. Но мы сегодня уже погуляли, покушали, поиграли, да, малыш? Сделали много красивых фотографий. Ну, всего лишь 50 дней такое солнышко. Бенедикт. Зайка. Бенедикта первый раз одели ошейник. Какой классный, с шипами. Чего ты целуешь камеру, малыш? Холодильник открывается. Бенедикт. Так мы гуляем с малышом. Малыш Бенедикт на прогулке. Давай. Гуляем пока только на ручках. Как мы гуляем. Ну кто это там грызет ошейник? Бенедикт. Куда понес? Бенедикт, верни свой ошейник. Сам оденешь? Какая ошейник? Где ошейник? С шипами модный такой. Бенедикт. Ну кто кусается-то? Фу! Ну как мы подросли? Бенедикту одели ошейник, он пытается его снять. Или не пытаешься? Ну, покажи ошейник. Бенедикт, давай съезжай. Ты свой передник-то снял. Манюня. Манюнька. Бенедикт. Бенедикт. Кто украл мой тапок? Бенедикт. Тебе вкусно? Отдай тапок. Ну что это такое? Тапок больше тебя. Можно забрать? На, на игрушку, отдай тапок. Ать. Нету тапка. Нету тапка, есть игрушка. Нету тапка. Нету тапка. И не кусайся.
Бенедиктушка. Настоящий королевский корги из Британии рядом с Бенедиктом. Бенедикт даже чуть-чуть поменьше. Да, зайка. Оля, спасибо большое, малышу очень нравится. Да, Бенедикт? Да, Бенедикт. Нет, только не кушай. Фу. Умница. Хороший мальчик. Бенедикт, фу. Фу, Бенедикт, фу. Фу. Хорош, скоржу. Ну, конечно, я тебе принесла ее погрызть. Бенедикт. Бенедикту наконец приглянулась его лежанка, и он играет со своей игрушкой. Тебе удобно? Малыш, тебе удобно, зайка? Хороший Бенедикт. Конечно, из нее вырастет скоро, но тем не менее на пару месяцев она ему будет достаточной. Какой хороший. Что тут у нас еще вкусное? Бенедикт. Бенедикт. Вкусная корзинка, да? А ну-ка давай обратно. Давай обратно. Да что ты меня кусаешь? Пока наши дни проходят вот так вот, упорно грызя пальцы. Не знаю пока, что делать. У кого есть какие-то лайфхаки, чтобы щенок, заставить щенка перестать грызть кожу за пальцы, напишите, пожалуйста, в комментариях. Да. Да. Кто у нас такой стал звонкий коржик? Бенедикт. А Бенедикт? Малыш. Вкусный матрасик. Ай, зубастик маленький. Маленький. Маленький зубастик. Мы спим всегда и везде. Ну, кто такие сладкие лапки тянет? Доброе утро! Уже добрый день. Дальше спать, а? Милый Бенедикт. Зайка. Зойка. Да. Зойка.